Healthier. Two marketing like there was you can somebody else. Incrível. Daniel. Fíjate, tuvo que ver. Los gostos, né? Los gostos, né? Tá? Kaslı. Kaldı kre. Поехали. Ülke ve Greca. Так. Юлия, tuvo que. Israel. Sen vurgu. Israel. Ukrayna. Welcome. İyi Greg. Figi. Klar. Tidak Ibrahim Bayıl. Dia. Nih. Vai que vai que não, Flamengo. Ele é alto, não. Vai que ele é alto, não. Откуда он интересно? Русский. Русский это хорошо. Ini kartu. Aduh, mana ya? Wait. Nah, tolong. Saya mana dia kita. Mana kita lagi? Mana kita? Mana dapat kita? Ya, ini. Baik lagi nanti. Baik dah, bapak yang kayak. Baik, di bawah itu. Itu berapa? Oh, kayak. Mau dia, bagaimana? Wah. Lebih kayak. Думает. И думает. Да.
Так, уехал, конечно. Пойдем, конечно. Все любят, все любят. У нас фанат, я люблю пешку. Нападаю на сидя и на лаги сразу. Пойдем, покажу. Это вариант. И пешку выигрываю его. Сейчас он заберет конян. Я люблю конем фона. Да, пол, скорее. Да-да-да. Давай, руби. Не бойся. Не бойся. Не бойся меня. Я это не долго. Недавно смотрел видео одно. Чувак 200 стримил. Он все только и делает смотрел. Долго делать смотрел. Ничего не говорил. Интересно было смотреть, как тупо играет. И все, больше ничего не делаешь. Тупо, конечно. Смотреть просто. Тупо, конечно. Я бы так не хотелось. Дают нельзя. Интересно. Сидят, да. Сидел, да я окей, алмазы. Идем, я алмазы выкидываю. Что не дает? Я бы сдался, наверное. Ладно. Очень потихоньку игру. Тогда. Умению. Его страна Кёна. Он окей, пойдет на мою короля. Поэтому умению его. Как его слова. Давай, давай. Думай. Коня напал. Коня слона отрубит. Полез в самую гущу. Полез в самую гущу. Конем. Стало интересно, волк. Вилка, говорит. Он видит вилку. Так. Молодец. Давай, давай. Так. Кисель. Давай. Давай. Давай, не играл на кавер. Поэтому кто-то болел. Так. Шоги сильно выиграл. Можно было напасть, бать. Нет, нельзя было.
закрывался. Ну, смотри, да. Так, так, Федя, тоже отдаги за 3 фигур. Таких кладу. Это ноги сидят, я конечно, я конечно, не буду же логи брать его. Да. А может, шарик, фишка. Надо легереть и вольки, коля руки. Все, он взял. Я выиграл. Легко выиграл. Ой, такой сильно русского языка. Я его выложу на себя на канал. Олег, посмотри, если вам понравится, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Удачи.